«Мы вам обязательно позвоним, Олег Юрьевич». Приторно улыбнулась мужчине-девица в таком обтягивающем платье, что было неясно, дышит ли она вообще. Олег Парамонов устало посмотрел на нее, кивнул. Он понимал, что она врет. Собеседование свернули очень быстро, едва узнав, что мужчина отбывал срок в местах не столь отдаленных. И, конечно, никто не разбирался в том, как Олег оказался за решеткой. Да и если бы он сам сказал, что его подставили, кто бы поверил? Порой, когда он вспоминал тот вечер и свое прошлое, то и сам не верил, что это произошло с ним. История словно была взята из глупого молодежного сериала. Только вот главным героем оказался Олег. Была, впрочем, ремарка. Обычно главные герои подобных кинолент все равно выходят из передряг победителями. Злодеев наказывают, добро торжествует. Только вот Парамонов не праздновал, а те, из-за кого он оказался в тюрьме, так и продолжили жить счастливой жизнью. В реальной, неэкранной жизни победили деньги. Дело было на третьем курсе института. Олег учился на специалиста по физической культуре. Так уж вышло, что у него с рождения была любовь к спорту. Олег не планировал подаваться в большой спорт и становиться олимпийским чемпионом. Он хотел стать учителем физкультуры либо тренером в фитнес-центре. На худой конец можно было бы попробовать найти свое место в органах управления физической культуры и спорта. Мать, правда, его выбора не понимала. Она одна воспитывала сына и жила стереотипом, который гласил: «Нет ума, иди в педагогический. Совсем дурак, поступай в спортфак». Сын ее, к ужасу женщины, решил совместить и то, и другое. «Ты же умный парень, Олежка», — ворчала она перед поступлением сына в вуз. «Мог бы стать, например, юристом или бухгалтером, как я. Куда тебя понесло? Всю жизнь будешь мячи пинать и ракеткой махать». Парамонов лишь посмеивался над мамой и пытался ее успокоить. Он объяснял, что преподаватель физкультуры — это не карикатурный персонаж и не полный идиот. Молодой человек не только тренировался, как думала мать. Он учил анатомию человеческого тела, психологию и педагогику, принципы правильного питания и иные дисциплины. Все шло отлично, пока Парамонов не столкнулся со Щегловым Николаем, Арсением Степновым и их компанией. Щеглов был типичным мажором, богатеньким студентом с факультета бизнеса, которому отец купил не только хорошую тачку, но и место в вузе. Друзья у него были такие же: дети олигархов, бизнесменов, политиков, актеров, моделей. С норковых пеленок они знали, что мир находится у их ног, обутых в брендовые пинетки. Многие из них, как гласила молва, влипали в разные неприятности, но выходили сухими из воды. Например, Виктория, говорят, была уличена в связи с каким-то женатым режиссером, однако слухи быстро замяли. Арсений попадал в аварию трижды, но ни разу не был лишен прав. Другие попадали на страницы желтой прессы как участники драк, дебошей или скандалов. И вот на одной из студенческих вечеринок Олега и Колю познакомили. Два параллельных, казалось бы, мира встретились и пересеклись. К несчастью, у Олега парни сдружились. Простой и юморной парень понравился Николаю. Парамонов стал частым гостем на вечеринках нового товарища. Молодой парень, который вырос в небогатой семье, учился в небольшой школе и радовался, если на обед мог позволить себе столовскую пиццу, был очарован роскошной жизнью. Словно мотылек, который летел на яркий огонь, Олег наслаждался новой компанией. В обществе Николая всегда было весело и шумно. Дорогой алкоголь лился рекой. Их окружали красивые девушки модельной внешности. Порой захаживали звезды. Они устраивали гонки на таких тачках, которые Олег видел только по телевизору. Однако вскоре все закончилось так же внезапно, как началось. Только вот Олег успел забраться так высоко, что падать было больно. В ту ночь они снова устроили вечеринку. Олег не хотел идти, в разгаре была летняя сессия. Несмотря на новую компанию, он старался не забывать про учебу. Это у богатых друзей были забронированные хорошие места в компаниях родителей, а ему надо было тянуть и себя, и мать, которая так много в него вложила. Поэтому, когда позвонил Коля, пригласив на тусовку, Олег отказался.
«Нет, чувак, я планирую выспаться», — признался Парамонов. «День был сложным, а на выходных надо подготовиться к экзамену в понедельник, да и маме обещал помочь». Коля, который все экзамены давно уже купил, недовольно фыркнул и заржал. «Выспаться? Ты что, Парамон, дед старый? На том свете отоспишься. Давай ноги в руки и газуй к нам, маменькин сыночек. Сегодня будет жарко». Олег, положив трубку, задумался. Молодому парню очень хотелось быть в центре событий. Однако голос разума, тонкий и противный, как комариный писк, настаивал на том, чтобы студент уткнулся лицом в подушку. Парамонов почесал затылок, посмотрел на себя в зеркало, он нахмурился. «Да что я в самом деле? Так всю молодость и просплю», — проворчал он и схватился за телефон. «Ты куда, Олежек? Почти ночь на дворе», — удивилась мама, когда сын уже обувался в прихожей. «Да я ненадолго, мам. Ты не переживай, спать ложись», — улыбнулся сын и поцеловал маму в лоб. Женщина проводила его обеспокоенным взглядом. Она и в обычное время переживала за своего ребенка. Ведь для матери не имеет значения, сколько чаду лет. Годик, 5 или 25. Материнское сердце все равно сжимается от страха, если ребенок болеет или уходит из дома в темноту. Однако в эту ночь Жанна была еще более обеспокоена. Олег же, перескакивая через 2-3 ступеньки, выскочил из подъезда и вдохнул сладкий летний воздух. На лице его появилась предвкушающая улыбка. Друг забрал его на машине. Веселье началось. Сначала компания зависала в загородном особняке Арсения, затем каталась по городу, потом они оказались в ночном клубе. Да еще каком. Раньше Олега бы к нему даже на пушечный выстрел не подпустили, ведь рубашка на парне была не брендовая, а палёная, с рынка. Однако перед Колей Щегловым и его бандой мажоров открывались любые двери. Спустя 3 часа танцев и выпивки шумная компания покинула клуб. Коля сказал, что ему стало скучно. За руль иномарки посадили Олега, он единственный не пил. Парамонов в принципе к алкоголю относился с осторожностью. Отец его, по рассказам матери, отправился на тот свет именно из-за пристрастия к горькой водке. Олег не хотел пугать и расстраивать маму, поэтому домой на бровях не возвращался. Сначала Щеглов еще пытался заставить нового друга выпить лишнего, но потом стал использовать его как бесплатного трезвого водителя. И вот Олег вез друзей, Арсения и Колю, обратно в особняк. Парни орали песни, высовывались по пояс в открытые окна. Они планировали пригласить в гости девушек, набрать джакузи и устроить голую вечеринку. Олег уже зевал, поэтому решил доставить друзей по адресу и направиться домой. Он поглядывал на небо, которое из черного стало серым, вот-вот должен был забрезжить рассвет. Неожиданно Коля наклонился к водителю и вывернул руль. «Эй, извозчик, поворачивай!» — закричал пьяный мажор. Олег чертыхнулся, испугавшись такого финта. «Ты что творишь?» Он вывернул руль, припарковал машину у обочины. Хорошо, что машин не было на дороге. «Ой, не ной! Чего ж ты такой правильный? Когда мы тебя уже перевоспитаем и жить научим?» Загоготал мажор, а потом кивнул на магазин. «Вон, надо бухла прикупить». Олег посмотрел на часы. «Не продают еще, рано». «Мне продадут», — подмигнул Коля и вышел из тачки, взяв с собой Арсения. Прошло минут 10-15, как два друга с горящими глазами выскочили из магазина. Арсений и Коля громко хохотали, кричали что-то невнятное, неслись к машине на всех парах. Они прижимали к груди бутылки с дорогой выпивкой. Одна из таких выскочила из рук Арсения, разбилась вдребезги. Такой поворот вызвал у мажоров еще больше всплеск веселья. Из магазина выбежала испуганная девушка, которая прижимала к уху телефон. Она что-то тараторила, глядя вслед беглецам. Коля и Арс, ввалившись в авто, кинули бутылки на сиденье и под него. «Гони, гони, гони!» — завопил Коля, задыхаясь от смеха и восторга. «Жми газ!» — вторил ему Арсений. Испуганный Олег сделал, как велели. Он вдавил педаль газа в пол. Спортивная тачка послушно набрала скорость за пару секунд и рванула с места. «Что случилось?» — нахмурился Олег, сжимая рулевое колесо вспотевшими ладонями.
«Блин, жаль, что ты все пропустил, чувак», — захлопал себя по колену Николай, тогда как Арс уже пытался откупорить одну из бутылок. «Она нам продавать не хотела, прикинь. Так мы сами взяли, что было надо. Ты бы видел эту клушу». «Вы обворовали магазин?» — ахнул Парамонов. «Ага», — закивал Арсений, прихлебывая трофейный напиток. «Твою мать! Так он даже вкуснее. На, Колян». Он передал бутылку. Друзья растянули песню, довольные своей выходкой. Только у Коли по спине поползли мурашки. Заметив его состояние, Арсений хлопнул друга по плечу. «Не грузись, Парамон. Чего напрягся? Это же весело, блин». Олег хмыкнул. Высадив друзей у особняка, он собрался уехать домой. Коля настойчиво впихнул ему в руки бутылку дорогого односолодового. «На вот, ты же подельник», — хихикал он. Олег устало махнул рукой, попрощался с мажорами, вызвал такси и вернулся домой под утро. Только вот история на этом не закончилась. Кто бы знал, что владелец магазина окажется человеком принципиальным. Более того, в ту ночь за прилавком стояла его дочка, которую мажоры успели оскорбить. В итоге началось расследование. Очень быстро вышли на компанию грабителей, узнали, что за рулем был именно Олег. Ему дали бесплатного государственного адвоката, а родители Щеглова подтянули дорогущего юриста, который и дьявола бы мог отмазать за соответствующую плату. Дома у Олега нашли злосчастную бутылку. Да и потом все решили, что именно ему, бедному парнише, кража была к лицу. Ведь зачем богатым детям что-то красть, когда они все могут купить? Каким-то чудом камеры видеонаблюдения ничего не засняли, поэтому все стрелки перевели на Парамонова. Парню предложили взять вину на себя, закончить дело тихо. «У тебя есть два пути. Первый. Признаешь вину, принимаешь наказание, но оно будет условным», — говорил ему адвокат. Второй. Не сотрудничаешь с нами, упираешься, вину все равно докажут. Только вот тебя отчислят из института, а мать с работы попрут. Лучше бы тебе согласиться на выгодных условиях. Так Олег и попал в тюрьму. Да, срок оказался неусловным. На растерянного парня навесили еще каких-то дел, как игрушки на новогоднюю елку. И вот спустя время Олег все-таки вышел. Теперь у него не было образования. Да, и путь в школу для работы с детьми был зэку заказан. Он жил с мамой, которая все поняла и простила, а вот бывшие друзья давно подались за границу и вели такую же счастливую жизнь, как и раньше. Олег же уже 2 месяца мытарствовал по городу, пытаясь найти себе работу. Нет, денежка у него водилась, он старался не сидеть на шее матери, подрабатывать то временным грузчиком, то уборщиком, однако постоянное место не мог найти. Даже охранникам его не брали, несмотря на отменную физическую форму. Мол, кто доверит преступнику оружие, дубинку или пистолет. И вот Олег вышел из очередного офиса, куда пытался устроиться. Он надеялся получить место грузчика в супермаркете. Однако прошлого работники уволили, потому что тот воровал и перепродавал палеты. Другие воры им были не нужны. Парамонов брел по дороге, затем уселся на лавку в парке, понуро опустив голову. Поднялся ветер и принес к молодому мужчине вырванную у кого-то газету. Страницы зацепились за ногу Олега. Он поднял газету, расправил и нахмурился. К нему в руки попал список вакансий. Молодой мужчина задумчиво вздохнул и пробормотал: «Я думал, что никто в газете уже объявление не публикует». Парамонов с интересом стал смотреть на список вакансий. Взгляд его остановился на объявлении в черной рамке. В бюро ритуальных услуг требуется агент, гробовщик, копщик могил, охранник. Без опыта. Олег почесал подбородок. Список вакантных мест был обширным, а газета свежей. Он решил позвонить по указанному номеру. Ответил ему мужчина, представившийся Денисом, и сразу пригласил на встречу. Олег был на месте через 2 часа. Его встретили и провели в тесный кабинет, заставленный вещами. «Денис», — вновь представился наниматель, протянув руку. «Я тут вроде как начальник». Олег спешно пожал широкую ладонь. «Олег, я вам звонил.
Меня интересует работа. В принципе, любая». Мужчина кивнул на свободный стул, а сам занял место начальника за рабочим столом. Усевшись, он отхлебнул кофе из картонного стакана и стал молча разглядывать Олега. Соискатель, сев напротив, чинно сложил руки и тоже молчал, ожидая вопросов. В итоге Денис кивнул. «Выглядишь здоровым. Подходишь. Когда можешь на работу выйти?» Как бы ужасно ни звучало, но у нас сейчас, сезон. Бровь Олега дернулась. «И что, это все?» — уточнил он. «А чего тебе еще надо? Типичных вопросов. Расскажите о себе, кем вы видите себя через 10 лет, почему вы выбрали именно нас, почему мы должны взять вас на эту должность». Он хохотнул, залпом допил кофе и бросил пустой стаканчик в мусорное ведро. Промахнулся и недовольно цокнул языком, но с места не встал, оставив стаканчик валяться на полу. «Мне, если честно, плевать на твою подноготную. Дай бог, чтобы ты продержался у нас хотя бы месяц. Тогда, глядишь, запомню твое лицо и имя. Текучка кадров у нас огромная». «Почему?» — заинтересовался Олег. «Призраки усопших всех разогнали», — развел руками Денис. В кабинете снова застыла тишина. Денис вглядывался в лицо Олега, а затем, не выдержав, прыснул. «Шучу я, шучу. Иногда на новичках срабатывает». Он выглядел немного разочарованным тем, что Олег не побледнел. «Ладно, на самом деле проблема в том, что контингент у нас не самый, так сказать, благонадежный, что ли. Ну, не устраиваются к нам на работу юристы или бизнесмены с высшим образованием, понимаешь? Частенько алкаши собираются. Многие пьют, из-за чего попросту не выходят на смену в установленное время. Да еще сердобольные родственники погребенных часто дают гробовщикам пакет с едой и конфетами. А еще чаще дополняют этот паёк беленькой. Выпивают работнички бутылочку через 10 минут, не отходя далеко от могилки. И кому прикажешь работать потом? «Я не пью», — мягко заметил Олег и добавил. «Даже не курю». Денис оживился, довольно закивал. «Спортсмен, значит? Это дело. Это хорошо. Но у нас и не все выпивохи, конечно. Некоторые увольняются из-за проблем со здоровьем. У нас ведь как? Что жара, что снег, что дождь, работать надо. Люди не только в хорошую погоду ласты склеивают. Да и могилы рыть далеко не самый простой физический труд. «Так в чем мои обязанности?» — спросил Олег, понимая, что мужчина может болтать до бесконечности. «Задача довольно простая», — пояснил Денис. «Нужно копать могилы, помогать с заселением покойников на новое место жительства. Если пойдет хорошо, то будешь вытачивать могильные плиты, обрабатывать дерево для гробов. Ну, по мелочи, может, даже погребение будешь проводить, панихиду, если язык подвешен. Оплата сразу на руки. Отработал день, либо часов 5-6, получил денежки. Устрою официально, если недельки 2 протянешь, усек. Подходит?» Олег кивнул, других перспектив у него на горизонте все равно не было. Он замялся, затем уточнил. «Знаете, я сидел. Глупо звучит, но меня подставили. Вы можете не верить, конечно». Мужчина махнул рукой. «Да сказал же я, мне все равно. Значит, по рукам», — заявил он, а потом, подумав, добавил. «Если хочешь, то я тебя и охранником оформлю. В ночную, сюда, ближе к офису. Ты не сбегай только, а? Я заманался людей искать». Олег поклялся не сбегать. Ему было и некуда. Так он и начал работать в компании, предоставляющей ритуальные услуги. Сначала было не по себе. Олег не привык видеть столько рыдающих людей. Однако позже молодой человек свыкся. Босс ему нравился. Денис платил исправно, разве что обладал специфическим чувством юмора и обожал травить анекдоты. Он мог в любой момент остановить тебя рядом с чужим надгробием и объявить: «Анекдот». Откашлявшись, он декламировал: «Господа и дамы, а теперь викторина. Угадайте, что в черном ящике?» После тишины раздается голос из толпы. «По-моему, уважаемый ведущий похорон, это уже как-то чересчур». После этого Денис начинал хохотать, а затем удалялся в закат, даже не утруждая себя продолжением диалога.
Коллеги Олега оказались разношерстными. Были деловые и шустрые агенты, были обычные работяги, были и алкоголики с красными ногтями и трясущимися руками, которые втихаря таскали с могил зажженные сигаретки или конфеты, чтобы закусить. Сначала они пытались запугать молчаливого новенького. Олег был среди них самым юным. «Ты на ночную смену в охранку подрядился, да?» — сказал однажды Петрович, глядя на младшего товарища мутным взглядом. «Ну, подписался», — кивнул Олег, который обедал. «Тогда аккуратнее будь», — наставлял Петрович. «Знаешь, разное у нас тут случалось». «Так я же не кладбище охраняю», — заметил мужчина. «Так оно же в 2 шагах, рукой подать», — не унимался мужичок. «Вот что расскажу. Однажды наш диспетчер отдал неверный приказ бригаде. Мы выкопали могилу не в том месте. Поняли мы это не сразу, а когда лопата Васьки нашего пробила крышку прогнившего деревянного гроба. В общем, вырыли мы старую запущенную могилу. Там ни памятника не было, ни черта. Таких тут много. Яму мы закопали, да только вот ночную смену в охранке Вася не пережил. Свалился с сердечным приступом. А знаешь, где его нашли? На той самой могилке. Дошел до туда и свалился. А он пил так же, как и ты? Поинтересовался Олег, ничуть не впечатленный рассказом. Так неудивительно, что сердце сдало. Петрович нахохлился, обиженно покосился на Олега. Ишь какой! Не веришь, чай, в мистику? Верю в то, что видел глазами. Да, тогда вот тебе еще случай. Он уже и не про мистику. Реально было. На моем роду, только в деревне еще. Разрывал там кто-то могилы свежие, представляешь? Сначала думали, что тела, как бывало раньше, воруют и продают в медицинские учреждения, либо на органы там. Да только тела были на месте, просто могилы разрыты и все тут. Стали следить. Оказалось, что один художник спятил. Он доставал тела и рисовал портреты усопших на холстах. На суде он нес бред о том, что настоящее выражение лица человека бывает лишь после кончины. Рассказывал и как в старину делали фотографии семейные с усопшими, мол, так правильно. Олег перестал жевать. Затем он проглотил гречку с гуляшом, покачал головой. «Дела», — прокомментировал парень, вгрызаясь в хлебный мякиш. Петрович заворчал еще громче, как старый трактор. Не нравилось ему, что Олег не боится его баек. Иные даже сбегали, было дело. Так и повелось, что едва Олег садился за стол, как Петрович бочком-бочком да пристраивался рядом. Он закуривал сигаретку и начинал рассказывать страшилки. Олег, конечно, ничего не боялся, пока спустя месяц работы не остался один в пустом здании. Коллеги ушли, впереди были выходные. Наступили сумерки. Олег закончил вечерний обход помещения, которое принадлежало агентству. Бюро представляло весь спектр ритуальных услуг, от оформления документов и взаимодействия с моргом до оформления могилок или организации поминальной трапезы. И все действо происходило в этих стенах, которые Олегу было велено охранять. Охранник вернулся со 2-го этажа. На 1-м этаже по большей части находились товары для похорон. Все было как обычно. Гробы, искусственные цветы, лампадки, венки и ленты с разными надписями. Все выставлено, словно на витрине супермаркета, только бродить между прилавками особо не хотелось. Чуть дальше находилась комната отдыха для охранника с камерами, куда и направлялся мужчина. Наверное, со стороны было странно, что работники отдыхали прямо посреди гробов, но, как оказалось, ко всему можно привыкнуть. Не успел Олег добраться до комнаты, как дверь распахнулась. Он обернулся, на пороге стоял мужчина, который вспотел и тяжело дышал. Он озирался по сторонам, словно искал что-то. «Добрый вечер», — кивнул Олег, сунув руки в карманы. «Вообще-то мы уже закрыты. Приходите завтра утром с 8. Я ищу девушку», — буркнул мужчина, взъерошив волосы. Брови Олега дернулись. «Живую?» — поинтересовался он, не успев прикусить язык. «Вот блин, с кем поведешься, от того и черного юмора нахватаешься.
про себя подумал Олег, вспоминая начальника Дениса. Незнакомец, наконец, перестал рассматривать венки и недовольно глянул на охранника. Конечно, блин, живую. Олег, ничуть не растерявшись, пожал широкими плечами. «Простите, у нас таких не водится», — честно сказал он. «Только усопшие. Вам адрес морга назвать?» Незнакомец посмотрел на Олега, как на психа. Он что-то пробормотал себе под нос, затем, еще раз оглядевшись, вышел. Олег проводил его взглядом, а потом решил закрыть дверь изнутри. Странным был этот парень. Молодой мужчина хотел продолжить дежурство, как вдруг... Тук-тук-тук. Стук раздался совсем близко, но не из-за входной двери. Олег напрягся, прислушался. Может, померещилось? Он пашет, не покладая рук, устал уже, вот и бредит. Однако не прошло и минуты, как стук повторился. Он стал более настойчивым, уверенным и громким. Тук-тук-тук. «Матерь Божья!» — пробормотал Олег, невольно ощущая легкий холодок в груди. Стук явно шел от одного из гробов, что лежали в ряд у стены. Рассказы Петровича о заживо погребенных, об упырях и проклятых ведьмах тут же воскресли в памяти Олега. Он замер на месте, не зная, как поступить. Пойти и проверить? Но кто в здравом уме начнет открывать крышку гроба, если стучат изнутри? Тут не надо быть гением, чтобы понимать, такое не к добру. Олег так и стоял, когда к стуку прибавился тонкий женский голос. «Эй, есть кто? Помоги, открой!» Крышка черного гроба дернулась изнутри. «Тяжело, мне не выбраться». Олег осторожно подкрался к гробу, встал рядом. Он сжал и разжал кулаки, прикидывая, поможет ли ему дубинка в битве с нечистью, или надо сгонять на кухню и взять соль, чтобы вокруг себя круг нарисовать. «Ты кто? Что там делаешь?» — спросил охранник настороженно. Незнакомая дама помолчала, затем злобно фыркнула. «Ты хочешь вести светские беседы, пока я лежу на бархатной подушечке? Открывай!» — потребовала она, а затем едко добавила. «Не бойся, не укушу». Взяв себя в руки, Парамонов подвинул крышку. Внутри лежала вполне себе живая девчонка. Со здоровым румянцем на щеках, даже красивая, волосы темные, короткие, глаза большие и карие. Увидев Олега, она хмыкнула и потянула руки. «Ну все, прекрасный принц. Белоснежку из гроба достал, теперь целуй». «Чего?» — еще больше опешил охранник. Девушка засмеялась, затем бодро выскочила из своей импровизированной дубовой кровати. «Блин», — потянулась она, — «хорошо, что я до тебя достучалась, а то пришлось бы до утра куковать». «Ты что там делала?» — пришел в себя Олег. «Я пряталась», — ответила она невозмутимо. «Видел же, за мной парень бежал. Это мой бывший. Он псих, клянусь тебе. Встречались всего ничего, расстались 2 месяца назад, а он меня преследует. Я его везде заблокировала, так он начал по рублю на карту слать, чтобы сообщения добавлять. Ладно бы хоть по косарю, так нет же». Она почесала щеку, недовольно насупилась. «В общем, я приехала сюда и увидела, что Саша едет за мной. Машину припарковала у офиса, а куда дальше бежать не сообразила. Растерялась, если честно, не на кладбище же бежать. Прибежала сюда, а людей уже и нет. Надо было двери запереть, да не сообразила со страху. Странный сегодня Саша был. Писал вещи жуткие, что-то про любовь до гроба. Подожди, я ничего не понял. Что ты вообще здесь забыла?» Девушка моргнула пару раз, затем ее лицо расплылось в улыбке, которая показалась Олегу смутно знакомой. «Я же не представилась. Я Алинка, дочь Дениса Ивановича. Он владелец похоронного дома». Только тут Олег понял, что улыбка у девицы была такая же, как у ее отца. «Я тоже работаю в этой сфере», — призналась она. «Только я тонатопрактик». «Кто?» — удивился Олег. «Тонатопрактик», — по слогам повторила Алина. «Я занимаюсь бальзамированием тел покойных и созданием посмертного макияжа. Сначала я хотела стать патологоанатомом, но с медицинским институтом не срослось. Тогда я решила стать визажистом, как все подружки, но потом получила профильное образование иного рода. И вот я стала делать усопших красивыми.
Мне работа нравится. Ну а что? Тихо, спокойно, клиенты не нервные, не требовательные, никто не жалуется на неподходящий цвет румян, никто никуда не торопит. Мама, правда, в шоке. Она ругалась на отца, мол, это он во всем виноват. Растил меня среди гробов, как графа Дракулу, и вот получил принцессу из склепа. Девушка засмеялась. Рассказывая про себя, Алина бродила по залу, то касаясь пальцами искусственных цветов, расправляя бутоны, то протирая лампадки. Олег был бы в шоке, если бы не был знаком с отцом Алины. Было ясно, что яблочко от яблоньки упало совсем недалеко. «А что ты скажешь?» — повернулась она через плечо. «Я тебя раньше не видела. Я обычно в морге обитаю, сам понимаешь. Сегодня надо было в офис к отцу зайти, документы забрать. Только я задержалась». Олег коротко рассказал, чем он занимается и как давно работает на ее папу. Алина кивнула, затем она подошла к окну, выглянула, встав на цыпочки, она цокнула языком. «Блин, он же не уедет, наверное, будет у машины караулить. Может, ты вызовешь полицию?» — предложил Парамонов. Алина махнула рукой. «Да уж, конечно. Уже пробовала. Ты в курсе, что у нас за это не наказывают? Писать сообщения и звонить у нас можно. Ходить по пятам и дарить подарки, признаваться в любви тоже можно. За что его арестуют? За плюшевого мишку и букет алых роз? Они считают Саню безобидным, просто влюбленным. Проще, блин, этого Дон Жуана лопатой огреть и в пустой могилке прикопать». Девушка обернулась и, лукаво подмигнув новому знакомому, спросила. «К слову об этом, у тебя нет свободной лопаты и лишнего времени ночью? Есть тема закопать одно тело». Олег замер, а Алина снова рассмеялась, махнув рукой. «Да шучу я, расслабься. Я не хочу, чтобы Саша становился призраком. Тогда дело станет еще хуже. Будет бродить за мной в полнолуние, греметь цепями, неприятно дышать в шею. Бррр». Она поежилась. К удивлению Олега, Алина не спешила покидать похоронный дом. Она решила остаться с ним до утра. Девица оказалась крайне импульсивной, болтливой и неугомонной. Она была хуже, чем Петрович с его байками. К утру Олег и сам был бы не прочь спрятаться от нее под крышкой гроба. Благо, с наступлением рассвета и первыми петухами, как и полагается порядочной ведьме, Алина испарилась. Напоследок она чмокнула опешившего Олега в щеку и махнула ему рукой. «Адьос, амигос!» — крикнула она, открывая дверь. «Как-нибудь еще встретимся. Услышишь стук из гроба? Открой, это я!» Олег хмыкнул, проводив Алину взглядом. Он невольно потянулся к щеке и коснулся пальцами места на коже, по которому брюнетка мазнула губами. Затем он нахмурился и одернул руку. Охранник вернулся к обязанностям, все проверил. Через минуту-другую пришел его сменщик, и Олег с чистой совестью вышел на свет Божий. Он направился к автобусной остановке, потому что личным транспортом еще не разжился. Проходя по парковке, он снова приметил Алину. Она садилась в автомобиль. Олег невольно засмотрелся на девушку, как вдруг из-за дома выскочила мужская фигура. Олег узнал недавнего преследователя. Взгляд его был безумным. Молодой мужчина был испачканный, весь в земле. Руки были черные от налипшей грязи. Парень кинулся к машине девушки. Алина не успела отреагировать, как ее воздыхатель уже ворвался в салон. До ушей Олега донесся визг Алины. Он даже раздумывать не стал. Бросился на помощь девушке. Ее ухажер тем временем уже закрывал ей рот и нос. Причем так сильно, что у Алины, которая пыталась отбиться, был перекрыт кислород. «Ты с кем была всю ночь? С тем мужиком? Кто это? Кто это? Я для тебя все делаю, все к твоим ногам. А ты дрянь, изменщица, тварь такая!» — орал Саша. «Вытираешь об меня ноги свои. Но больше ты так делать не будешь. Я вырыл могилу, ясно тебе? Для нас обоих. Ты же такое любишь, да? Все для тебя, любовь моя. Теперь нас ждет вечность вместе». Олег открыл дверь и схватил Отелло за шиворот, одергивая от Алины. Девушка, получив доступ воздуха, сделала громкий вдох. По красному лицу ее текли слезы. Она схватилась за сердце. Парамонов же выволок парня на асфальт, нависнув сверху.
Преследователь пытался орать и отбиться, но Олег успокоил его парой ударов. Когда Александр притих, Олег, тяжело дыша, посмотрел на напуганную Алину. Она уже не улыбалась, а выглядела очень маленькой и хрупкой. Сердце молодого человека сжалось. «Ну что, такого полиции достаточно будет?» — просипел он. Алина закивала, судорожно всхлипнула и, неловко выбравшись из машины, повисла на шее Олега. «Я так испугалась», — заревела она, не сдерживая эмоций. Он спятил». «Тише, все хорошо», — пробормотал Олег, поглаживая тонкую спину дрожащей девушки. Вскоре приехала полиция. К ужасу всех Александр действительно вырыл могилу. Более того, оказалось, что он был на учете в психоневрологическом диспансере. Парня отправили на лечение, выдали запрет на приближение к Алине. Девушка, наконец, смогла вздохнуть спокойно. Денис, узнав, что Олег спас его любимую дочурку, предложил парню повышение, а также пригласил на ужин. Парень отказываться не стал. Семья Алины ему понравилась. Денис все так же странно шутил, дочка смеялась, а Алевтина, ее мама, закатывала глаза к потолку и смотрела на гостя взглядом. «Я не знаю, кто они, мне обоих подкинули». Прошел всего месяц, как Алина и Олег стали встречаться. Спустя 2 года они поженились. Тогда в семье прибавилось странных шуток. Например, Алина часто замечала, мол, мало какая невеста могла похвастаться, что ее возлюбленный буквально в гробу видал. И нет, она не планировала любовь до гробовой доски, ведь именно с нее их история лишь началась. Олег же порой думал, что даже самая тернистая и злачная тропа, которая ведет через кладбище, может вывести к чему-то хорошему. Главное, не бояться на нее вступить.